Первобытные мысли от вида костра, с него ведь и начиналось. И сейчас такие же есть вечера, и тогда племя там все собиралось. Загадка в нем какая-то есть, манит собою, влечет, и не может он надоесть. Сквозь века за собой он зовет. Так же, как наши предки, нередко сидим у костра. На минувшей эволюции ветке проводим вот так вечера. Смотрим мы на костер, эпохи минувшие видим. Он словно бы гипнотизер возвращает к истокам забытым. И вековая пыль, и тень эпох, костер хранит всю эту быль средь всевозможных суматох.